Начинаем полдень с новости, которая привлекла внимание всех жителей краевой столицы. Школьница из Ставрополя устроила субботник у себя во дворе. Напомним, очевидец снял, как школьница самостоятельно убирает мусор под окнами многоквартирного дома. Ролик стал вирусным, на него обратил внимание и градоначальник Ставрополя Андрей Джадоев. Он пообещал отметить поступок девушки. А накануне на своей странице в Инстаграм он сообщил, что героиня найдена. Ее зовут Дашей, она из многодетной семьи, занимается акробатикой. Вся семья любит прогулки на велосипедах, рассказал Джадоев. К Даше в гости пришел глава промышленного района краевой столицы Дмитрий Семенов. Он поблагодарил ее за трудолюбие и инициативность. И сегодня Даша у нас в гостях вместе со своим папой Иннокентием. Здравствуйте. Здравствуйте. Даша, ты большая молодец, ты большущая умница. Ты знаешь об этом? Даша сегодня пришла к нам не с пустыми руками. Давайте сразу с наград начнем. Все-таки у Дашеньки сегодня вот такой замечательный портфель. Это тебе подарили, да? Расскажи, как ты вообще и почему ты решила убрать мусор во дворе? Ну, раньше я убирала с сестрой и подругами, а потом, когда сестра уехала к бабушке, а я же акробатикой занимаюсь, у меня были соревнования, а друзья сидели дома. Вот, и я решила убраться, потому что я как-то не люблю во дворе гулять, когда там много мусора. То есть это не разовая акция, это уже достаточно постоянные субботники в твоей жизни. Да. Папа, хотелось бы к вам обратиться. Расскажите просто, вот как учили этому? Или это врожденное, что ли? Да, ну здесь на самом деле учение очень простое. Надо просто на примере взрослых показывать правильный пример. То есть бесструктурно влиять на воспитание. То есть жизнь правильно и показывать правильный пример. И дети это все устраивают более эффективно, впитывают, и это полезнее, чем, допустим, говорить, там что-то рассказывать. Поэтому такой жизненный пример на примере взрослых, его легче воспринимать детям, и как бы есть результат. Гордитесь? Вот так, конечно. Доченькой. Нам в Инстаграме глава города сообщил, что вы занимаетесь спортом постоянно, ведете здоровый образ жизни. Немножко об этом расскажите. Ну, спортом мы связаны еще с детства у нас. Я вообще вырос в Кировском районе Ставропольского края. А мой отец, Сергей Дмитриевич, он по детству, по студенчеству крутил велосипед. Мы воспитывались как бы в правильных условиях, без вредных привычек. Что передаем и своим детям, поэтому у нас с 90-го года лошади в хозяйстве. Поэтому как бы тут не только велосипеды, конные прогулки еще, о которых Даша не могла физически сказать, много очень информации. Как-то вот так вот все препровождаем время в хорошем спектре. Чтобы и дети были заняты, и им интереснее, когда просто ходить либо с телефонами, как зачастую сейчас это по городу и всюду. Поэтому, когда дети в заботах, им и самим интересно, и есть результат, и как бы, в общем, и все в самом лучшем спектре, как говорится. И в округе становится чище, как вы видите. Расскажите, пожалуйста, вот к вам пришел в гости глава промышленного района, подарил рюкзак. Он тебе пригодится, Даш? Конечно. Пригодится? В школу ходишь? Да, когда у нас 3-4 урока, то надо поменьше портфель брать. Я с ним хожу. Ты сегодня такая красивая, потому что у тебя, наверное, последний звонок сегодня. Да. Готова к каникулам? Да. Чем планируешь заниматься летом? 5 июня у меня день рождения, а еще папа, он нам обещал, мы в августе на море поедем. Да? Путевку Пап, надо исполнять обещания. Уже путевки Такое куплены, так что все нормально. Замечательно. Дашенька, как учишься в школе? Хорошо. Четверки, пятерки или только пятерки? 4 и 5. Какой предмет больше тебе нравится? У меня больше рисования. Рисование? Что рисовать любишь? Больше я люблю рисовать животных. Сегодня еще кое-что вы с собой принесли. Это Грамота. грамота. Я думаю, что нашим телезрителям обязательно нужно показать, где стоит у тебя дома грамота. Вот у меня кровать с сестрой двухэтажная, и там есть такое пустое место. И папа принес шурупу и прикрутил, там она висит. Над головой. Над головой. Над головой. Правильно. Это первая грамота у тебя или уже нет? Я же спортом занимаюсь, 2-я грамота. 2-я грамота. Соберешь целую коллекцию, да? Скажите, пожалуйста, насколько важно и нужно воспитывать в подрастающем поколении
вот эту любовь к чистоте, любовь к окружающей среде, потому что именно в этом она и отражается. Ну, вы знаете, на мой взгляд, как бы я сам рос там, когда в детстве рос, у нас всегда была баня, то есть утилизация каких-то отходов, бумаги, там что-то для розжига всегда было. То есть я как-то с детства рос, и какие-то остатки, даже со школы идешь, те же конфетные бумажки я всегда ложил в карман с детства. Ну, приходишь домой, как-то я не задумывался, чтобы где-то бросить, как-то и просто... И так вот переходит и к детям. То есть я говорю, что детям всегда фраза очень хорошая, что чисто не там, где убирают, а там, где не ссорят. Потому что, как говорится, не место красит человека, а человек. Поэтому как бы вот с таких моментов все и начиналось, что вот, в общем, так. Почему нужно это в детях воспитывать? Ну, Как вы знаете, считаете? самое важное, в связи с тем, что ребенок растет с детства, по его физиологии легче усваивать какие-то моменты с детства. То есть, если с детства на своем примере, скажем так, это намного облегчит воспитание в более взрослом возрасте, потому что с детства проще. Если ему показали, как правильно жить, задали вектор направления, и ребенку уже по жизни легче тогда идти, понимаете? Ну, я Поэтому- думаю, и самое главное то, что ведь экология же чище становится. Конечно. Ведь нам всем Безусловно. хочется жить в мире, В чистоте в чистоте и в порядке, да. и в порядке. Спасибо вам огромное за воспитание такого потрясающего примера всей молодежи ставропольской. И я уверена, что о Даше узнает не только ставропольская молодежь, но и гораздо-гораздо дальше, по всему региону. Спасибо огромное. Пожалуйста. Спасибо тебе большое, Даша. Хороших тебе каникул. Спасибо. И спасибо за то, что ты такая молодец. Инициативная и активная девочка. Спасибо. До свидания. До свидания. А мы продолжим.